Представьте, что ваш любимый парфюм за 15 тысяч выпустили за 400 рублей. А парфюму By the Fireplace и представлять не нужно. Я была в шоке, когда увидела этот мист на просторах Вайлдберриса. Он стоил 400-500 рублей, и я просто офигела. Сходство не то, что минимальное, оно максимальное и даже превышает максимум. Знаете, By the Fireplace славится тем самым ароматом костром, как будто вот вы читаете книжку, рядом вот здесь у вас камин, еще вы кушаете маршмеллоу, которые запекли на этом костре. Здесь он сразу в открытом виде для вас. Он безумно вкусный. Ну вот таких местов я, правда, еще ни разу не встречала. Это вот мое честное для вас мнение. Не знаю, что они туда добавили, но артикул для вас оставлю в описании.